Шостий дан майстра, президент Національної федерації традиційного карате України, наш земляк Володимир Савченко повернувся із міжнародного семінару у Польщі, де відомий сенсей атестувався на нову ступінь майстерності. Шестой дан, который я сейчас давал в старой веже, это единственный в мире центр, построенный э, польским государством для традиционного карате, где находилась наша делегация. Ну, скажем так, экзамен был сдан успешно. Я единственный, кто из всех стран, которые там участвовали, начиная от Аргентины, Канады, Японии, э, США, э, Европы был заявлен на шестой дан. Международному семинару в Польщі передував национальный, который проходил у Кировоградском центре подготовки из традиционного карате. Приехали все представители всех клубов, которые у нас участвуют, практически все регионы Украины. Этот семинар прошел и э, способствовал он тому, что мы уже там окончательно сформировали состав национальной сборной страны, которая примет участие в чемпионате мира. На семинаре из известных причин были присутствуют каратисты из Крыма, Луганска и Донецка, которые раньше складывали кистяк сборной Украины. Мы не будем скрывать заслуженные мастера спорта, такие как Вера Кучеренко, это очень давно уже известные фамилии, они все находились или находятся Донецк, Луганский, Крым и практически, я бы сказал, почти половина национальной сборной теперь отрезана от физической возможности попасть на чемпионат мира. На соревнованиях у Швейцарии выступают 8 лет кировоградских мастеров татами, которые должны заменить лидеров национальной команды. На восьмерых кировоградцев, пусть даже это и молодежная сборная, но они уже ну, не титулованы, а Такие обкатаны, потому что они выиграли пусть не золото, а бронзу и серебро на чемпионате Европы, который прошел в прошлом году. Ложится очень большая ответственность. Ну, скажем, представить флаг нашего государства в Женеве. И, конечно, мне хочется, чтобы эти молодые атлеты ну, максимально сделали все, чтобы ну, аплодисментами Украину отметили на этом форуме. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Новини Спорту.